Ваши любимые произведения. Вот уж стукнул нашему барону и за 40, а с сединой в бороду черт в ребро. Раз, когда беседовал он очень дружески с Тобой своей и допытывался от ней ума, скинулась ему блаженная мысль в голову: женись, барон, авось это просеет тебя. При том же наследники ведь попытка не пытка. За невестами дело не станет. Да, кстати, чем далеко искать, лучше взять готовую невесту моего племянника. Она не бедна и сумеет хозяйничать, как и всякая другая. Правда, может, она меня не залюбит. Да кто об этом беспокоится? Какое мне дело, любит ли меня рыбы или нет? Да я люблю их есть. А племянник невелика птица. В перьях пускай порастет до свадьбы. Надо-то нам сказать, что племянник этот был сын его двоюродного брата, какого-то вестфальского рыцаря. Покойник был не беден золотом, кажись, не умом, потому что поручил сына и имение в опеку Бруду. Грех сказать, впрочем, что Брудно расправлялся с деньгами племянника не как с собственными своими, зато самого Регенальда помыкал вовсе не по-родственному и учил именно тому, чего знать бы не должно. Одни добрые наклонности спасли мальчика от дурных примеров дяди, или лучше сказать, что железная лапа дяди и гнусность примера именно сделали его лучше, потому что показали, как на ладони, все черные стороны злого человека и все выгоды быть добрым. Молодец он был, статный, красивый. Ну вот и приклянись ему дочь одного барона по имени, дай бог памяти, кажется, Луиза. Девушка она была пышная, как маков цвет, а белесной чище первого снега, даром что не мылась в Биркиза и не носила ночью помадных перчаток, как здешние фрейлины. Сердце сердцу весь подает. Они слюбились. Партия была хоть куды, и Бруно не прочь, и отцы согласны, как вдруг эта беда коршуном налетела. Вздумано и сделано. Барон не любил переспросов, и кто не хотел лететь в окно, тот не совался ему противоречить. Через 3 дни пути Регинальд с 2 трубачами стоял уже у подъемного моста у замка рыцаря Бога и трубил в рог, как будто за ним гналось 2 дюжины медведей. В замке все разбегались, увидя людей, разодетых попугаями. Старый барон суетак надел воротником сапожную манжету. Матушка на свое милое место бровей губы, и я, заверное, слышал, что сама Луиза, как не хотела казаться равнодушной, однако встретила гостя в разных чоботах. Благородное лицо свата удивило очень семью Бога, но когда он выговорил предложение дяди, то если бомба упала к ним на чайный столик, она испугала бы их менее. Жаль, право, что тогда еще не было ни бомб, ни маюков, и что сравнение мое не кстати. Отец, качая головой, рассчитывал по пальцам силу жениха. Матушка, заклинаясь, что не отдаст дочери за душегубца, толковала, однако ж, о подвенечном наряде. Луиза плакала навзрыд, а бедный сват, разжалованный женихов, стоял как убитый, посылая к черту дядю, которого ненавидел за то, что он, как в насмешку, послал его сватом к его прежней невесте. Что ни говори,
вожжи, которыми правят люди, сплетены из железа и золота. Все или боятся одного, или жаждут больно другое. Это же порешило отца да мать Луизы, как раскинули старики умом-разумом, шутить с Бруно плохо, хотя нехотя ударили по рукам, а дочерей спрашивать тогда не водилось. Да зачем? Вправдую баловать. Какое им до того дело? Вот и вынесли какого-то сладкого напитка и возгласили здоровье жениха да невесты. Не знаю от чего, только вино это показалось свату достойно перцем. Матушка поперхнулась, а дочь, смешав его со слезами, через силу принудила себя выпить несколько капель. Регинальд, как безумный, кинулся на лошадь и помчал к дяде веселую себе горькую весть. Через 2 недели была и свадьба. Гостей съехала тьма тьмущая, ведь и тогда охотников попировать на чужой счет было вдоволь. Только столом тряхни, так то и дело гляди в окошко, поезд за поездом к крыльцу, будто по них клич кликали. Но ведь у прежних бар ни пиво варить, ни вино курить, хлеб, соль не купленные. Особенно у барона ловливались в море золоточешуйчатые рыбы с русскими клеймами, а на суше сырки на колесиках. Вот повели жениха с невестой со всеми немецкими причудами в церковь. Барон под венцом стоял, охорашивая свою бороду, переступая с ноги на ногу, словно часовой журавель, и покрякивал очень гордо. Зато бедная Луиза, бледная, как фламандское полотно, была ни жива, ни мертва, и сказала: за так невнятно, так невольно, что на 96 нет, не стоило. Между тем, кое-кто из гостей, особенно дамы в огромных своих фишбейнах, как цветки в корзинах из-под вееров, словно из-за ширм, подсмеивались над неровнею. Муж не попер, сказала одна баронесса своей соседке, просит, только меху цены придает. Морщины такие борозды, на которых входят плохие растения, прибавил какой-то забавник. Поглядим, рассуждали иные, голубка ли выглянет глаза этому старому ворону, или он ощиплет перышки. Впрочем, всех сказок не переслушать. Как водится, гости попивали до белого утра. Морожевки, рябиновки, настойки из полыни и прочих невинных трав лились, а заморских вин пей не хочу. Утро застояло отпировавших или за столом, или под столом, и к крайнему сожалению любителей прежних добычи пир этот, за исключением битой посуды и подбитых носов, кончился весьма миролюбиво. Подтрунив над молодыми и освежив себя горячими напитками, гости разъехались. А когда разъехались они, в замке стало пусто и тихо, как на кладбище после шумных похорон. Спасибо, что были с нами. Всем спокойной ночи, сладких